Привет! Вы на канале... Всем привет! Еще раз всем привет! Вы на канале Коклина Радость. Сегодня я покажу, что же в моей косметике. Вам нужен свет. Меня здесь видно. Да, видно. А это кошелек, в который я храню косметику. Я, наверное, его вам показывала. Моя помада Литуаль. Именно написано Литуаль. Так. Что не было? Блин. Подождите. Вот она. Блин, за кадр. А вот она. Кстати. Литуаль. Да, красивее, конечно. Мне надо эту. Нет. Том. Колечко, наверное, которое вы видели. В некоторых видео. Сюда. Горошек. Мы его ложим сюда. Наверное, тут вынут, да? Видели? Ну, нет, это вот это. На шею. Специально вот. Тут слишком мало, наверное. Да, слишком мало здесь. Ну, на этом все. Еще у меня вот так вот вжикается. Такая цепочка. Вот, смотрите, вот здесь.